Вот я почему тебе и думаю, что как-то так решила пойти. Не знаю. Хочете, я включу. Блин, две же было, мне кажется. 2 вертишейки? Не знаю, мне кажется, парочка должна быть. Это видео. Вы чё, говорит? Хоп. Это и так спорт. Вперед шагни. Давай, стреляй. Она сейчас развернется, вылезет. Давай. Там разбирает. Не залезла. С ребенком. Я не вижу ее. Сидит, голову задрала. Но мне на камере там видно что-нибудь? Темно. Ты как раз там, О. там как раз, где ты, это там, палочка держатель. Да. Вот она, где ты, глядите. Ой, какая красивая. Да, European Green Finch. Не-не-не, солнышко, не прячься. Его нельзя подозвать. Его не прилетит. Не знаю. Она поэтому похрюкивает, сидит мамашка, видать, контролирует. Ну, совсем крошечка. Молоденький. Ать. Ать. Я, говорит,
Я еще мелкий, но учусь летать. Мама рядом. Ой, там гнездо сороки. Сюда.